Следующий вопрос к Стрижкову Евгению Николаевичу. Хочется задать Евгению Николаевичу вопрос. Да? Евгений Николаевич, а, я надеюсь, вы знаете зарплату, которую сегодня получают депутаты Государственной Думы Российской Федерации. А, знаете? К сожалению, нет. Я знаю, сколько депутатов Государственной Думы получают. Нет, вот, я, да? я могу ошибаться. До да, недавнего времени они получали 450 тысяч рублей в месяц. По-моему, уже получает гораздо больше, 800, там, могу ошибаться, но, по-моему, уже 800. Вот не кажется ли вам, что ежемесячная зарплата депутата Государственной Думы Российской Федерации является, говоря о нашей теме сегодняшней коррупции, является ежемесячной взяткой депутату Государственной Думы за тот голос, который они отдают, за те законы, которые сегодня превратили экономику страны и многие другие отрасли в бардак. Благодарю за вопрос. Да, вопрос о Находясь, являясь депутатом областной Думы, уже третий состав является депутатом областной Думы, всегда, никогда не работал на постоянной основе. Значит, поэтому значит, вопрос о зарплатах принимают депутаты областной Думы сами по себе, принимают зарплату федеральной, конечно, себе. Потому что сумма такая огромная, огромная сумма для меня, это совершенно непонятно. Я занимаюсь, предприятиями, есть, в которых я работаю, люблю работать